маме надо работать. Да. Ну давайте качку. И складочку делать. Да. Еще покажи, качку спустись. Давайте еще покажи. Попроще. Давай, спускайся, да, давай скажи. Давай попроще-то, а? Давай, потом покажем, что это. Дай. У меня зажима нет еще. Доски. Доски есть, прекрасно. У Кати нет зажима. А ты снимала? Лишь ты, Настя, ты годы застоя и развитое соцобщество. Разве ж мы плохо жили с тобою, жалея Богу, мы ничего. Разве ж мы плохо жили с тобою, жалея Богу, мы ничего. Вот так тяжелы первые шаги в синхронном плавании. Надо ручками работать. Сильно, но не дави ногой на бортик, сильно не дави. Это просто для ориентира тебе. Нога ползет вот так вот, носочком ползет по второй ноге. Руками усиленно работай под ягодицами. Дыши, вдох, дыши, не прогибайся сильно. А, тут уже. О, вот это лучше уже. Все, потонуло, надо это ее. Не дави, не дави ногой, у тебя лицо должно быть над водой. Уши под водой. Руки под ягодицами. А там сильнее просто надо руками работать. Не выдерживаешь. У тебя знаешь еще какая? У тебя еще такая ошибка. Стопа высоко. Стопу под воду схитри немножко. Чуть ниже стопу. Тогда будешь на поверхности. А когда ты стопу поднимаешь, нога-то тяжелее становится и так сложнее. Потом руками под ягодицами. От себя к себе, толкай воду вниз, но от себя к себе пальцы сомкнуты, а чуть-чуть вот горбинка такой. И дави вниз руками. Да, руками прям сильно дави вниз. Ты вот в какую-то сторону ты давишь, а в какую-то не давишь, скручиваешь ладонь. Ну вообще балетная нога это уже такое упражнение тяжелое. Есть еще фламинго. Эй! Эх, на любом телеканале прямо с самого утра свадьбу главную играли королевского двора. Все смотрели, кто хотели, на такую красоту. И бокал рыкацетели поднимали за чету. Краше всех была Катюха, молодых прелестных лет. И фата висит ухо, и положенный букет. Ослепительна улыбка, журналисты поленит. Ну а рядом с ней не шибко, скажу так, какой-то принц. Кабы знала Катерина про Ивана из Перми. Просто сказочный мужчина, лучше принца черт возьми.
возьми, Жигули своя усадьба, и зарплата 10 штук, может, Алфа ждет со свадьбой. Ты подумай, милый друг, где-то за окном, сразу за бром, волки на луну выли. Катя Миддлтон, Катя Миддлтон, я твой добрый принц Вилли. Как она мила, как она смела, как она пила виски. Катя Миддлтон, Катя Миддлтон, светолуч моей жизни. Так это ж не грех.